Всем добрый день. Лазаревская, 24 февраля. Дует достаточно сильный ветер, но в то же время светит достаточно яркое солнце. Погодка отличная, в связи с чем я и решился прогуляться. Самую, как говорится, малость. Но не один, я вам скажу, много машин. Ой, машин и людей стремятся все к морю. Наверное, надо скинуть немножко обороты. А то быстро что-то я разогнался, иду. Да, ветерок не слабый. И это факт. Так-то должен быть, сейчас был беленький автобус, микроавтобус, который в путешествие возит. Я попозже выложу вам ролик, снял его уже. Вчера общался с мужчиной одним. Увидите, но я так думаю, что на днях. Белого волка тут кормят, да и не только его. Кто-то танцует, кто-то собирает пирамидки. Ну, сами видите. Повернусь спиной к ветру. Летние ролики вы недавно видели. Точнее, летний ролик. О, чайка. Против ветра тяжело лететь. Так вот, в летние моменты здесь народа ого-го, как сука много. А сейчас что-то маловато. Погодка нелетная просто, ветер сильный. 10-й раз повторил я уже. Пойдемте на набережную, лучше выйдем. Народ весь укутался, все капюшончики напялили на себя. А гулять-то хочется. Пройтись-то по набережной хочется. Парк работает сегодня. Но, во всяком случае, прокат каких-то там велосипедов, самокатов. Сейчас увидим все. Вот сколько народа. Ну, мало, я вам скажу. Облезает, по-прежнему облезает этот камешек. Девчонка на медведях вся обвешена. Вот ребята придумали, как использовать эту площадку, катаются на роликовых коньках. Никогда этого не делал, боюсь упасть. Колесико не крутится, но так красиво смотрится само по себе. Пингвинарий, зоопарк, вот это вот все работает. Даже не знаю, куда мне пойти. Давайте пойдем маленьким кружочком. Все-таки сегодня у нас, походу, выходной день. Надо прогуляться. Чуть-чуть побольше сделаем дневной обзорчик. Да, сегодня только что наблюдал новые магниты. Блин, есть чем похвастаться. Михаил нарисовал таких красивых котов и собачек. Я их потом вам в обязательном порядке покажу. Ну, вообще классно получилось. Сейчас, может быть, слегка, если будет видно в телефоне, похвастаемся. Ну, нет, вам, наверное, не видно. Ну да ладно. Потом придет время, увидите. Ем того симпатичного кота. Привет. Народу что-то в прибой не так-то уж и много. Сейчас прячутся все. Хотя у них покрывальца, специальная защита от вот этих вот, как их, господи, ветра, пледики. Ребята уже нажарили вкусняшек всяких. Вот эти перепелочки, крылышки, шашлычок, картошечка. Все прям вот вас ждет. Ждет, еще и жарится. Сейчас идет время обеда уже. И народа будет намного больше.
Солнце светит, как будто бы лето, да? Сейчас пойдем это посмотрим на чокнутом, что он там сейчас нам покажет. Если вчера вечером было плюс 26, сейчас, я думаю, не меньше. Все 27 может даже быть. Улица Павлова, мы сейчас сюда вернемся в обязательном порядочке. Надпись Сочи. Кто-то шпиль там приукрасил чем-то. Сейчас гляну. Что-то сегодня холодно, 15 градусов показывает. Я-то думал сегодня как минимум 27. На причале пусто, если будет вечером нормальный красивый закат, конечно, здесь будет народа побольше. Море у самого берега по-прежнему черное, как ни странно. Водоросли какие-то, знаете, как щепочки, водоросли. А на пляже Лазаревский один вообще людей нету, смотрите. Никто не хочет мерзнуть добровольно. Ветер, пойдем сюда. Шумно. Не, ну 15 градусов как-то не солидно. Даже показывать стыдно. Павел Атри там одеты, даже собак сегодня холодно, видите? Приодели его. Сидит в машинке, охраняет. Там, где ветра нет, вот где я сейчас иду, очень даже здорово и комфортно. Припекает даже, я бы сказал. Ничего. Как пойти? Через прибой опять, либо через парк. Пойдемте по прибою. Тут, если что, пушки вон есть тепловые. Ну, лучше, конечно, сейчас сидеть вот за вот этим вот целлофанием большим-большим, там, где ветер не продувает. Народ знает уже, где сидеть. Добрый день. Вот парень вкусняшки готовит. Вот не было бы ветра, было бы вообще все шикарно. Плавание с дельфинами. Здесь вот парковочки для велосипедов. Ну, есть разные мнения. Кто-то даже на меня ругался, говорит, какого фига ты на велосипедах катаешься, тут людей столько по набережной ходят. Но это факт, это действительно было так. Людей было много. А кто-то наоборот очень хочет, чтобы были велосипеды и прокатиться. О, красотень. Ну, сами понимаете, у нас хоть здоровый образ жизни тут агитирует за него. Рисуют всякие велосипедные дорожки, но по факту дорожек велосипедных-то все-таки нету. Может быть, вдоль набережной реки Псизапсе сделают их. Ветер в волосах. Дать, свобода. Ну, вот видите, уже понеслась. Бука киша нету. Пластик просто налепили на краску. Ну, это бетонная плита, это вообще пипец какой-то, да? Я не знаю. Ржавые трубы. Просто, ну я не знаю. Я не знаю. Третий раз повторил, что я ничего не знаю, но я имею в виду, что в Сочи бы вряд ли такой вот сделали. А у нас как-то так вот. Тяп, как говорится, в то же время ляп.
Ну что, друзья, мы с вами, в принципе, заканчиваем наше дневное путешествие, маленькую прогулочку. Не знаю, как там сегодня будет с эфиром, что, как, во сколько. Есть у меня еще фронт работы. Ну, эфир, я думаю, будет. Может, дома, может, не из дома. Может быть, уже отсюда вот прогуляемся еще разочек. Всем говорю, до новых встреч в эфире. Побежал выкладывать вам этот дневной ролик. И всякие другие еще. У меня там много чего есть. Все, всем пока. На колораж солнышко.